Здравствуйте, дорогие друзья. Я Сергей Костерин. Приветствую вас на своем канале. И сегодня я делаю обращение к своим братьям, сестрам, к христианам. Вот вы знаете, вот как ни странно, вот для меня это, пожалуй, почему-то наиболее такой сложный вопрос оказался. Хотя, казалось бы, должно быть все совсем по-другому. Я же ведь обращаюсь к своим братьям и сестрам, которые уже примирились с Богом и которые уже идут за Господом. Все дело, наверное, в том, что вот ту информацию, которую я сейчас несу, вот именно о том, что мы и есть восставшие ангелы, наверное, для многих из вас, друзья, это станет, возможно, камнем преткновения. Но, тем не менее, я вот молился, я говорю: Господи, как вот мне быть? И мне все равно Бог положил на сердце, что я должен сделать к вам обращение. Друзья, вы знаете, Библия не скрывает того, что есть часть информации, которая, скажем, временно засекречена. Это вы Откровение можете читать, где вот там проговорили громы, и не все Иоанн записывал, потому что ему было сказано, что не все, не надо это записывать. И как бы все, наверное, вы понимаете, что есть информация, которую Бог будет каким-то образом открывать еще дополнительно, да. И вот о восстании ангелов и вот то, что мы из их числа, знаете, в Библии, в принципе, об этом сказано. Только вот, скажем, по ряду причин Господь не сказал это прямым текстом. Вот. Но если вы возьмете ту же самую притчу о блудном сыне, то я задам вот каждому из вас вопрос: скажите, а вот кто такой старший сын, да? Младший, понятно, это мы младшие. Домовладелец там, это ясно, что это Отец Небесный. А кто же вот такой там старший сын, который остался с отцом? И получается, что младший ушел от отца и от брата. Вот. Но, друзья, знаете, вот есть еще хороший верный способ – это обратиться к Богу. Если вы имеете связь с Господом, если вы слышите Господа, спросите у Него, и Господь вам все откроет. Но какое я делаю обращение? Я обращение делаю к тем, кто меня сейчас понимает, кто меня услышал и чье сердце принимает те слова, которые я говорю. Друзья, вот вы знаете, мы все уже, наверное, не один десяток лет молимся перед Господом за спасение страны, за спасение мира, потому что мы видим, что на наших глазах погибают миллионы, миллиарды человеческих душ. И нам это, конечно, больно, потому что все мы рано или поздно придем туда, на небеса, и что скажет Бог? Он скажет, может быть, скажет: друзья, а что ж вы там ходили и не приложили тех необходимых усилий, чтобы спасти эти погибающие души, понимаете? И я не думаю, что, наверное, мы так скажем: Господи, что могли, то сделали, да? Но, друзья, души-то погибнут. И вот сейчас я, вот скажем, направляемым Богом, призываю вас всех понять. Сейчас идет пробуждение, Бог хочет пробудить весь мир. И начнется это с России. И мир пойдет к покаянию. То, что надо Господу. Ведь вы, наверное, сами со мной согласитесь, что все, что сейчас происходит на земле, оно происходит для того, чтобы примириться Богу с теми, кто идет сейчас против Него. Вы же соглашаетесь со мной, что Господь хочет
примириться со всеми, что Господь хочет, чтобы все покаялись и пришли под сильную руку Господню. И Иисус отдал свою жизнь и пролил свою кровь за все человечество. Поэтому, дорогие друзья, вот я, не знаю, как вы к этому отнесетесь, но я скажу, вот когда было восстание на небесах, то ангелы не только отреклись от Бога Отца. Ангелы, они отреклись и от Иисуса, потому что Иисус был поставлен царем. И, скажем, мы сказали Иисусу, кто ты таков, что пришел царствовать над нами. Ты, значит, там папинкин протеже, значит, тебя вот папа привел и сказал, да, и мы тебя не знаем. И вы понимаете, что как бы Иисусу сказали, что а чем ты таким вот там, значит, выделился, прославился. Вот Люцифера вот мы все знаем, да, это вот наш тут брат, которого мы все видим, а тебя мы не знаем. Вот понимаете, 2000 лет назад на самом деле произошло более грандиозное событие, чем вот мы как христиане понимаем. Дело в том, что Иисус пришел за теми, кто его предал. Он пришел за теми, кто от него отрекся. Он пришел и доказал всему миру и нам, и там, кто на небесах остался, что он истинно царь. Он положил свою жизнь за нас. Он ее отдал, понимаете? Я просто хочу сказать, вот вы, может быть, не верите тому, что мы падшие там ангелы и так далее, но посмотрите хотя бы просто чисто логически своим умом, и вы увидите Голгофский крест совсем по-другому. Я о том, что мы восставшие ангелы, знаю уже 20 лет. И я 20 лет вот с Богом разговаривал, я говорю, Господи, надо это обнародовать, потому что, видите, Бог засекретил эту информацию, у нас там забирается память, блокируется и так далее, мы ничего об этом не знаем. Я говорю, Господи, надо это открыть, потому что, Господь, мы не понимаем всей той трагедии и величия, которое произошло на Голгофе. Мы не понимаем, люди не понимают, что же на самом деле совершил Иисус. Вы поймите, Иисус выкупил нас буквально из ада. Он вырвал нас из лап смерти. Он сделал для нас все то, что сделал именно любящий царь. Это войдет потом на все, кажется, времена, вот этот великий подвиг Иисуса. И я скажу вам еще, что я как-то в ролике говорил, как мы туда вернемся обратно. Да? Я говорил, что мы не вернемся туда обратно на небеса, вот побитыми собаками, такими изгоями, все на нас будут тыкать пальцами и говорить, вот они вот, значит, вернулись, так скажем, это блудники такие. Так вот, на Голгофе Иисус еще оправдал нас перед всеми. Вы понимаете, что мы придем туда. Царями, да, в Иисусе Христе Бог посадит нас царями. И Иисус, он как бы всем сказал, там и небесным сказал, так, ребята, все. Никаких претензий нет и быть не может. Я за всех все заплатил. Все, что там они наделали, все, что на небесах и на земле, все оплачено моей кровью. И Иисус нас оправдал на небесах, понимаете? Поэтому мы, конечно, в долгу теперь перед Богом, и теперь Иисус для нас стал всем. Это, скажем, наш Спаситель, Он действительно. Просто я вам зачем это говорю, потому что, возможно, многие из вас не верят сейчас вот моим словам, но если вы хотя бы просто посмотрите вот под этим углом зрения, то вам совершенно по-другому откроется Библия, то вам совершенно откроется и Голгофский крест, и вот это все, что совершил Господь. И поэтому, дорогие друзья, наступают новые времена, наступает то, о чем мы мечтали многие-многие десятилетия. Великое пробуждение.
великое пробуждение и спасение на весь мир. Господь Иисус Христос сейчас хочет сдвинуть все, сдвинуть именно вот Россию и весь мир. Потому что я и Богу молился, говорю, Господи, ну почему земля так мало приносит плода, почему так много людей погибает. И вот сейчас Господь дает нам именно великое движение. И каждый из нас сейчас будет как бы Богу сдавать экзамен, наверное, на зрелость. Я не знаю, там как вот притча о 10 девах, когда вот у 5 дев не хватило масла, вот, и они, значит, не смогли потом, скажем, войти на вечерю к жениху, да. Возможно, вот сейчас вот мы сдаем Богу определенный экзамен на зрелость, на духовную зрелость, на способность слышать Господа, уловить Господа вот в сердце своем и почувствовать, что же хочет Господь. Потому что вы понимаете, вот мы много, вот христиане, мы много что делаем на земле. Мы много пытаемся совершить каких-то дел, там, евангелизировать, куда-то идти, куда-то ехать, там, посылаем миссионеров. Но я вам сейчас скажу, понимаете, может быть, не совсем приятная вещь, но дело все в том, что для Бога намного важнее сделать то, что надо Ему. Мы очень часто делаем свое. Мы делаем и считаем, что я же на Бога делаю, да. И очень часто мы делаем для Бога без Бога. Вот проблема. И вот идти за Господом и делать то, что угодно Ему, это есть экзамен, который надо сдавать. Я от всего сердца желаю, чтобы каждый из вас сдал этот экзамен Господу и вот почувствовал, куда же надо идти и что делать. Если вы услышали мой голос, то, друзья, тогда присоединяйтесь. Я один, я не сдвину, да и не смогу сдвинуть всю эту гору, да, но каждый из нас, воспламенившись, будет поджигать и других, и нести это вот покаяние. Сейчас вы видите, что все, значит, я говорю в основном только о самом главном, о покаянии, о примирении, что сейчас главное это примирение с нашим Господом. Успехов вам, друзья мои. Я вас всех очень люблю, я очень на вас, на всех надеюсь, и я прошу Господа нашего дорогого вот всех нас благословить и, скажем, направить вот на правильный путь, вот каждому христианину вложить в сердце правильное понимание происходящих событий. Аминь. Всего доброго.